Ну а еще вот в жизни бывает вот так. Ставим плотно. Вот. Ну, тут меньше миллиметра. И так до самого низа. А вот эта плитка, которая у нас по проекту идет напольная. Оп. Видите, да? Плотно. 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 Очень плотно. А потом спрашиваются, откуда эти выпуклости? Как нам примыкать ламинат? Да я без понятия.